Евгений Яковлевич, Ужгород Интернациональный медицинский университет, город Ужгород, Украина. Оценка результатов определения возраста у взрослых по стоматологическому статусу на основе усовершенствованных методик. Уважаемые коллеги, прежде всего хотелось поблагодарить организаторов за возможность выступить на такой прекрасной конференции и а, немножко всех окунуть в такой стоматологический статус и а, за три года показать результаты наших исследований и как организационных, так и научных в этой области. Итак, а мы приехали из Ужгорода, и, естественно, используя свой обмен будучи как бы деканами заведующим кафедрой, есть возможность, мы впервые в Украине как бы сделали научно-исследовательский центр судебной стоматологии, в котором мы и осуществляем наши исследования, которые мы хотим с вами сегодня поделиться. Итак, ничего откуда не берется, поэтому, естественно, есть развитие как бы судебной стоматологии в Украине, и оно начинается... Можно вспомнить и работы Коваленко, этой работы Бабанина Соколовой. Но, ну, наверное, в 2004 году как бы, судебная стоматология определила уже как бы, свои как бы, цели, задачи, методы с выходом учебника Бориса Валентиновича Михайличенко, в котором, собственно говоря, сформированы как задачи, а самое главное, сформированы методы, что позволяет быть науке и судебной стоматологии к отдельным направлениям. А дальше были э, в Украине это работы наших полтавских коллег, такие анатомические этюды в стиле Массачусетского университета с использованием как бы, методов прямых реставраций в Амиашвили. И дальше у нас стал выбор, что делать как бы дальше, где учиться. И мы э, собственными силами как бы, прошли полностью как бы, э, школу учебы в, э, в скандинавском, норвежском научном э, товаристе под керамистом основоположника судебной стоматологии профессора Солхема. И э, пройдя как бы, курс, мы... Определили, что на сегодняшний день одним из главных задач судебной э, стоматологии, одной из задач является идентификация дентального статуса. И э, эти задачи как бы, э, осуществлены э, следующим образом. Итак, э, компания DVI разработала программу, в которой сегодня участвуют практически 40 э, стран мира, которые принимают эту программу как основную. Метод идентификации я очень коротко как бы расскажу. Основан на сравнении антемортем и постмортем, в котором стоматологический статус записывается в виде шифровых кодов. Эта информация хранится, формируется колл центр в каждой стране, и специалисты выезжают на место катастроф, э, массовых катастроф, которые могут проходить в любой из стран. Примеров удачных идентификаций э, это и э, Таиланд, это и э, паром. На Шпицбергене самолет еще разбился как раз с украинскими российскими шахтерами на этот момент. И впервые тогда профессор Маланчук выезжал и увидел это все в действии, как происходит идентификация с использованием компьютерных программ. Мы, взяв на вооружение убившую в эффективности этой системы, решили посмотреть, а будет ли работать она у нас в Украине или в постсоветском пространстве и пришли к выводу, что есть проблемы. Не всегда проблемы плохие, а иногда и, скажем, благодаря хорошему развитию стоматологической школы. Итак, одним из главных элементов, скажем, популярной методики реставрации прямых методов Сергея Родлинского с помощью прямых реставраций фотополимерными материалами. Фотополимерные пломбы с высокой оптической целостностью, использованием канта, специалист не может определить, где начало ее, где конец. Таким образом, Формировать шифры и коды пломб уже невозможно, практически невозможно. Следующей методикой, которая, методом, благодаря которой у нас не будет работать система, или система будет плохо работать, это некорректное заполнение медицинской информации. Все стоматологи являются заложниками постсоветского пространства, и в конце каждого месяца они делают, естественно, отчет о проделанной работе. Так вот, отчет о проделанной работе любого стоматолога сводится к тому, что в конце месяца его ассистент или медсестра запишет в карту 39-ю 43-ю форму, ежемесячный отчет, запишет 5 периодонтитов, 20 пульпитов и 40 плом. Это на ставку. Ну, если меньше, то будет меньше, естественно. Благодаря этому каждому из нас, у кого есть медицинская карта, заведомо внесется ложная информация, по которой идентифицировать ее будет практически невозможно. Специально для этого мы, собственно говоря, провели наши эпидемиологические исследования, в котором мы изучили 2000 как бы, просили респондентов, во-первых, на наличие самой медицинской карты. Итак, результаты следующие. 100% наших респондентов были у стоматолога. Из этих 100% получали лечение 94%. Практически соответствует распространению основных стоматологических заболеваний. Но самое удивительное, что 74% наших респондентов никогда не имели ни одной медицинской информации, записанной в карточках, из которых 24%, которые ее имели, считали, что 69% находятся в медицинском учреждении, около 25% находятся дома, а 6% знали, что Записывали когда-то карточку, но где она, место ее расположения найти, так и не могут вспомнить об этом. Результатами исследований также ретроспективного анализа показалось, что более 38% имеют неправильную информацию, мягко скажем, некорректную, которая связана с приписками изготовления того, чего не делалось. Например, в ортопедической стоматологии, взгляните на снимочек, в карточке у данного пациента указано 5 штифтовых конструкций а их всего одна. Таким образом, попав в базу медицинских данных, мы получим заведомо отрицательный результат. В результате исследования мы также установили, что количество, это 96% людей в процессе лечения имели рентгенологические исследования, из которых чуть больше половины это прицельные снимки, но высокий процент это ортопантомограмма, это стандартное исследование при всех ортопедических конструкциях, и вообще ортодонтических конструкциях, и э, лечению, связанное с реконструированием э, прикуса и так далее, и так далее. Э, Конусно-лучевая томография использовалась только в трех процентах случаев. Поэтому э, для того, чтобы интегрировать в европейскую систему как бы, идентификации компьютерной, мы легко сделали как бы, аналог этой компьютерной программы DVI, и э, с, используя как бы, Наши сокращения, которые стандартизированы в медицинских, это в 39-й, 43-й форме, которые, это условное сокращение э, как анатомического статуса дентального, так и тех протоколов э, оказания стоматологической помощи нашему населению. Единственное, что мы немножечко расширили, э, расширили показания в области элементов ортопедических конструкций, а также ортодентического лечения и э, вывели, э, скажем, Стоматологию детского возраста тоже в отдельную структуру, в которой мы сделали эти коды. Но если вы понимаете, что уровень и эффективность этого, этой идентификации будет низка, мы пришли к выводу, если в 4 раза у нас есть стандартных снимков рентгенологических как бы больше, значит нам стоит развивать это направление, это автоматическая, то есть медико-информационная система идентификации как раз по рентгенологическим исследованиям, потому что их все равно больше. Итак, мы туда представляем такое шоу быстренько методов, которые нам удалось разработать. Итак, первое это представление метод контрастного контурирования гетерогенных вмешательств. Итак, он основан на методе сравнения контрастных, яркости контрастных объектов, а это пломбы, штифтовые конструкции, ортопедические конструкции, и сравнение их между собой. Они сравниваются с помощью записываются, формируются крайние точки, Формируется массив неориентированных графов, которые записываются в виде матрицы математической сумижности, и в конечном итоге сравниваются двухмерные массивы. На этом основании происходит идентификация. Этот метод хорошо будет работать в тех случаях, когда стоматологические объекты, которые внедряются в это пломбы, штифты, мы уже говорили, в молодом возрасте до 35-40 до лет. В данном случае эти конструкции будут очень долго находиться в полости рта. Следующим методом, который мы представляем, это метод э, сравнения контрастного. Э, господи, э, извините, немножко волнуюсь. Это э, метод э, сопоставления интенсивности изображений. Значит, этот метод основан на определении, э, определении гистограммы по горизонтали, которые будут у нас. Это количество как бы... Э, Точек от определения яркости от белого до черного, от 0 до 250, по вертикали будет количество этих точек. Таким образом, этот, эта уже методика позволяет проводить идентификацию в тех случаях, когда дентальный статус уже изменен, при этом нет никаких медицинских записей. А если обратите внимание, разница между снимками составляла 8 лет. Данному пациенту. Было сделано комплексное лечение, как ортопедическое, терапевтическое, хирургическое лечение. Поставлено 26 новых конструкций. Можно себе представить, как бы DVI с искусственным с кодами каждого дентального статуса могла ли бы она найти? Никогда в жизни она бы не нашла его. Но тем не менее, эта программа находит этого пациента и показывает нам. Следующий метод это релевантное воспоставление кластерных объектов на цифровых ортопантомограммах. Этот метод основан на э, алгоритмах, которые были официально выложены как бы, в интернете, и мы с ними как бы работали. Она построена на э, э, если как бы позволите, у нас просто следующий доклад, э, как раз здесь, я думал, что его уже как бы усовершенствовать невозможно, но моему ученику удалось привязать э, этот поисковый объект и определить его численное значение, сопоставив его с антропопентрическими исследованиями. И, ну, я не буду тогда, э, скажем так, уже, если доклад следующий будет, то вам будет интересно это послушать. Следующие методы, которые мы представляем, и а, на которые мы акцентировали внимание, с а, развитием основных стоматологических заболеваний и последующих протезирований, стоматологический статус меняется иногда, рисковое слово, докоринно, абсолютно практически полностью. И при этом многие методы теряют свою эффективность. В этом случае мы разработали ряд антропометрических методов с использованием пропорциональных константных величин, основанных на выходе ментальных отверстий нижней челюсти, снизу это у нас будут константные индексы, сверху индексы переменные, которые позволяют нам получить протестическую модель изменения архитектоники э костной ткани альверианного гриппне нижней.